Итак, популярный портал Big Seven Travel собрал 50 лучших мест для удаленной работы в 2021 году. Здесь при составлении рейтинга участвовало огромное количество людей и учитывались условия проживания в городе, визовая поддержка, инфраструктура, качество и количество интернета, стоимость его, стоимость проживания, стоимость еды, наличие мест для совместной работы и общения. И вот перед вами этот замечательный всемирный рейтинг. 50 городов, и здесь огромное количество разных интересных факторов. Ну давайте мы быстренько пробежимся по этим городам и вместе с вами посмотрим, какие же лучшие места для удаленной работы в 2021 году в мире выбрало огромное количество людей по итогам голосования, по огромному количеству принципов, что они сверяли. Смотрим. Итак, тут с 50 места, но я хочу сразу проспойлерить. Первое место занял Таллин. Отчасти потому, что Таллин ввел специальную визу для, как они называют, цифровых кочевников, для удаленщиков. По этой цифровой визе можно, если вы удаленный сотрудник или если вы фрилансер с доходом, вы можете проживать здесь, в Таллине, до года. Второе место заняло мое любимое Тбилиси. Тбилиси – это Грузия, ввело тоже, правительство Грузии ввело специальное разрешение для въезда удаленщиков, либо фрилансеров при подтверждении дохода. Тоже Грузия, и вот, наверное, по этим, то есть потому что здесь оценивалась не только инфраструктура и стоимость проживания, а и возможная визовая поддержка, то есть насколько легко в эту страну попасть. Я вам заспойлерю первое-второе место. Если вам просто нет времени и хочется знать, кто же на первом-втором месте, давайте посмотрим, какие города вообще вошли в рейтинг. Итак, на 50-м месте у нас Веллингтон, Новая Зеландия. Город классный, город мечта, но там я, наверное, в ближайшее время не побуду. Дальше 49 место это Мексика, Мехико вообще бомба, рай, но просто думаю, что здесь вот описание можете почитать, я его перевел Google переводчиком, но с большего можно понять. Дальше, 48-е, Испания, Лас-Пальмас, Канарские острова. Тоже все здорово, но я думаю, что здесь о вас позаботятся, как тут правильно пишут, что согласно Nomad листу $2350 в месяц, ну такое себе удовольствие, скажем так, неподъемное для среднерусскоязычного фрилансера. Дальше Прага чудесный город, там все здорово. Опять же 46 место Лиссабон. В Лиссабоне все опять хорошо, предлагают визу временного резидента. Здесь все заточено под фриланс, опять же все здорово. Барбадос очень чудесное там место, но я думаю, что здесь он занимает 45-ю строчку, а не разу не там в топ-10, просто потому что стоимость там очень и очень хороша. Но также рада, что есть виза для удаленного работника. Цюрих, Швейцария, я думаю, что это одна из самых дорогих стран. Там все здорово с экономикой, там все здорово со всем. То есть вот там вообще все хорошо. У меня есть знакомые, которые живут и учатся в Швейцарии. И, друзья мои, с русскоязычным заказчиком на фрилансе делать там вот точно нечего, это я вам гарантирую. Манама, Королевство Бахрейн, все-таки здорово. Опять же, вы можете найти квартиру в центре города не более чем за $800, ну в Таллине 500, в Тбилиси 300, нормальная квартира в центре города, и насладиться ужином менее чем за $6 действительно классно. Дальше Кейптаун, Южная Африка, тоже здорово вообще, то есть, друзья мои, посмотрите, какие места открываются перед вами, если вы фрилансер, то есть здесь вот сам, посмотрите, там вообще просто бомбическое. Кейптаун это мечта, город-сказка, город-мечта. Дальше, Мельбурн, Австралия. Ну, здорово, классно. Опять же, здесь есть все для простой жизни. Опять же, идеально подходит Австралия, вообще сама по себе страна с идеальным, мне кажется, климатом для проживания. Но 40 место Тайбэнь в Тайване, опять же, ну это больше такой, скажем так, столица Тайваня, и там все, скажем так, заточено под туризм, под, опять же, мне, не знаю, как вам, мне нравится. Если вам нравится Тайвань, напишите под комментарием. Дальше,
Мень-де-Лин, я даже такого города не знаю, Колумбия. Но в Колумбию фрилансить точно не поеду. Опять же, здесь может быть и красно, тут может быть и хорошо все, но опять же, тут и обещают, что процветающее намного безопаснее, чем вы думаете, но в Колумбию, это как-то так у меня ассоциация с Колумбией не совсем так. 38 место Будапешт, Венгрия. Опять же, в принципе, Будапешт уже сейчас хорошо стал подороже. Как говорят, что он, если в Центральной Европе стал расти, там все стало более-менее совсем-совсем по-европейски, но опять же вот его не зря называют Парижем Востока. Ну, культурный центр, так сказать, поэтому здесь вот для дизайнеров, для эстетов самое то. Аруба, национальный девиз, один счастливый остров. Опять же, Аруба запустила визу для удаленных работников, которые назвали On-Hub Workstation. Вот, голландский Карибский остров, друзья мои, тут, ну, Аруба есть Аруба, там, я думаю, с $2000 делать, ну, наверное, нечего. Бангкок, Таиланд, вполне себе очень бюджетненько, вполне себе очень-очень хорошо. Стоимость жизни там, не сказать, что высокая, не сказать, что низкая, средняя, ну, не сравнить с Москвой точно никак. И здесь вполне себе очень и очень комфортный отдых. Лима, Перу. Лима, Перу. У меня есть знакомый, который мне присылает фотки из Лимы, Перу. Там вообще, вот стоимость студии с одной спальней в центре города составляет $300-400. В принципе, стоимость Тбилиси, да, опять же, ежемесячные расходы составляют около $1000 в месяц. Вот Лима, Перу тоже отлично, да, там опять же, здесь и отсюда же можно туда вот в Бразилию, в Чили, в Эквадор, вот отсюда здорово все. Опять же, если изведать, то, наверное, Перу тоже классное место. Сантьяго, Чили, 34 место. Смотрите, у всех этих стран есть специальные визы или специальные условия для фрилансеров, это что немаловажно. 33 место, Кито, Эквадор. Эквадор классно, но здесь опять же скажем, насколько я знаю Эквадор, насколько я слышал про Эквадор, там несколько дороговатенько жить, хотя, ну, комфортом это не отличается. Мадрид, Испания, 32 место. 32 Испания очень классно, опять же, недалеко, скажем так, я бы, если смотрел бы в сторону Барселоны, в Барсе вообще отлично, вот, но Испания, она, опять же, славится тем, что там сейчас уровень жизни очень и очень классный, особенно если смотреть в конце концов, может добраться до Барселоны, то есть вот в Барсе вообще фрилансер и Барселона это вместе навсегда. Португалия, в Порту, климат отличный, еда отличная, в центре жилье недорогое, от слова вообще, вот там просто бомба, да, вот те, кто туда уезжают, вряд ли хотят назад приехать в российские морозы. Тель-Авив, Израиль. Вот, как по мне, Израиль дорого. Дорого, потому что и вот здесь я смотрю там, да, то есть мы можем однокомнатная квартира с одной спальней, $1500 в месяц, ну, друзья моя, здесь спокойный образ жизни, надежный интернет, ну, скажем так, не настолько это отличный выбор для цифровых кочевников, как их здесь называют. Хошимин, Вьетнам. Вьетнам это вообще цены райские, стоимость еды копеечная, интернет дешевый, просто еда на любой вкус, вот просто, но опять же к Вьетнаму надо привыкнуть, там просто сервис, они пытаются выйти на уровень Таиланда, они пытаются выйти, вот, ну там вот сейчас классно, да, вот если смотреть Вьетнам, можно тоже туда рвануть, там будет здорово. Марокко, Марракеш, ну Марокко, Марракеш, опять же, здесь, видите, благодаря разнообразной экономике, высокому качеству жизни и простым визовым требованиям, он постепенно пробивается на сцену цифровых кочевников. Ну, фрилансеров называют цифровыми кочевниками. Я думаю, что интересно, имеете ли право остаться на длительный срок. Я думаю, что все-таки в Марокко не будет годовой визы, но опять же это все поскольку. Куала-Лумпур.
дорого, мне кажется, относительно, но опять же, кому как, да, то есть Малайзия, это для, ну, то есть Малайзия, она кажется дешевой, но там хорошее дешевым не бывает. Сеул, Южная Корея, опять же, к этому очень специфически, да, опять же, общая стоимость жизни $2500, $2500, друзья мои, можете жить в любой стране, в любом городе, и вот Южная Корея, она для европейца первое непонятное, потом там, мне кажется, дороговато, как и в Токио, хотя говорят, что в Токио подешевле. Ух, не знаю, Токио подешевле, но опять же, смотрим, да, там яркий шумный город, можете почитать, остановиться на паузу нажать, или я ссылочку кину вниз, посмотрите, 25 место Токио, 24 Антигуа и Барбуда, ну, специфический момент такой, да, опять же, они приглашают, дают специальные визы, да, для цифровых кочевников, опять же, проводите дни, работая на пляжах с белым песком, а вечерами пробуйте местные сорта рома. Ну, так себе. Бермуды, друзья мои, не по карману. Бермуды, ну, не для всех, скажем так, да, это уже для таких, для закаленных в боях фрилансеров. Дубай, ОАЭ. ОАЭ всегда превосходно. Опять же, за $100 в день вы можете жить очень хорошо. Вот если у вас есть доход $100 в день, то вы за $3000 в месяц можете жить в Дубае просто отлично, да, вот просто отлично, вот, относительно Москвы, но не относительно Дубая. Если вы готовы заплатить около $2000 за студию в одном из самых интересных городов ближе к Дубаю, можете вот подойти. Ну, друзья мои, да, там такие цены, там, ну, жить за трешку можно, за двушку нет. Краков, Польша, отлично. Вот Польша это то место, где очень как-то так вот нет разрыва, особенно с Белоруссией, с Украиной, там, да, вот там очень хорошо, то есть вот то, что будет с Белоруссией через 20 лет, это то, что сейчас есть в Польше, если кратко. Киев, Украина, вообще без вопросов, сейчас там, вот если бы она была чуть почище, но опять же Украина, Киев это вместе навсегда, если бы я еще года 2 назад думал переехать в Киев, потому что там мне все-таки нравится больше, чем даже в Минске, да, вот в Киеве, потому что здесь больше развлечений, больше кайфа, больше какого-то такого, больше мест, где можно потратить честно заработанные деньги. И в принципе там вполне себе сносная квартира по $500-600 есть. Дальше, Мексика, Плая-дель-Кармен, я даже не знаю, что это такое, но опять же, наверное, пляж, да, пляжное место, видите, там все дела, вот, хорошее место. Ну, 18 место, Вильнюс, Литва, опять же, отлично, Вильнюс, Литва, вкусная еда, недорогой интернет, хороший, да, вот, опять же, такая перевалочная база для Белоруссии, России, Украины, туда собираются, там очень много, скажем так, соотечественников, фрилансеров, там очень много русскоязычной публики, и это классно. Мальта. На Мальте очень классно учить английский язык. Мальта здорово, но Мальта дорого. Мне кажется, здесь, наверное, скажем так, видите, очень и очень мягко прошлись о том, что, где и как. Салоники, Греция. Греция здорово, Греция классно, там всегда интернет, но по ценам говорят, что как бы так, ну, уровень, есть страны получше, скажем так, да. Шанхай, Китай, не был, не знаю, даже не слышал, но давайте посмотрим. Шанхай, Китай, так, арендная плата, обойтись там более чем $700 в месяц, но я думаю, что в Шанхае все-таки дороговато. Ну, это такой мегаполис, наверное, Китай, опять же, на любителя. Остин, Техас. Техас, виза, опять же, непонятно, какие там будут визы, да, потому что визовая поддержка так себе. Стамбул, Турция, классика, это вообще мекка фрилансеров из России, Беларуси, Украины. Тоже рассматривал Турцию, как, чтобы переехать туда, тоже там здорово. 12 место, Питер, Россия. Друзья мои, вот как бы я не любил, но погода не моя. Не могу я в такой вот, там может быть красиво, может быть хорошо, но для меня там очень неприятно. И я не могу, когда там 200 дней в году солнце в отпуске, я не могу. Вот, мне надо, чтобы солнце было круглый год и максимальное количество его было за окном. Ванкувер, Канада, 11 место, тоже здорово. Ванкувер, Канада, вообще
Там сейчас просто бум, да, все идет. Любляна, Словения, 10 место занимает. Любляна $500 в месяц. Это, наверное, чуть-чуть, более чем, да, то есть, ну, в Словении сейчас подороже стало, потому что раньше там было дешевле, сейчас его облюбовали фрилансеры, но, опять же, Ханой, Вьетнам, опять Вьетнам, очень хочу во Вьетнам, там, наверное, здорово, побываю, расскажу. Буэнос-Айрес, Аргентина, ну, не знаю, на любителя, да, не слышал, не знаю, но думаю, что в Аргентине, наверное, скажем так, лучше в США, да, или в Канаду. Сингапур это вообще просто 93 мегабита в секунду, да, опять же, бесконечные возможности для карьерного роста, тоже верно, да, Сингапур это прям, ну, там негде отдыхать, там просто надо херачить, то есть, как по мне, Сингапур это та же самая Москва. Берлин, Германия, мечта. Жил, работал, отлично, да. Цены там, правда, ну, кусачие, для русского слуха непривычные, но вполне себе очень и очень хорошо. Тай есть Тай, друзья мои, за $1000 там можно жить себе очень и очень хорошо. Особенно когда, если вы на год вне сезон, то вполне себе можете там обосноваться, жить и процветать, и добра себе наживать. Бали, Индонезия. Ну, туда, куда мы не доехали. Мы ехали на Бали, и мы так туда и не попали. Потому что, в принципе, Бали, друзья мои, я даже зачитаю. К настоящему времени все знают, что индонезийская провинция Бали – это мекка цифровых кочевников. Бесчисленный коворкинг, пространство, связанное сообщество, яркая ночная сцена и невероятно богатая местная культура. Всего лишь несколько нищих, которые делают Бали хорошим местом для того, чтобы быть. Да, вы можете купить, взять в аренду уютный коттедж с видом на рисовую террасу не дороже $400 в месяц. Ну, коттедж это мягко сказано. Коттедж это больше такая лачуга, домик, не в том понимании, как мы думаем, что коттедж там со стеклопакетами, со всеми делами. Белград, Сербия, вполне себе, да, опять же, за вот коворкинг, интернет, все здорово. Ну да, и если стартовать в Европу, то вполне себе очень и очень хорошо. Ну, Сербия, по мне, это такой Минск, современный Минск, наверное, такой вот, да, вот условно, если туда смотреть. Белград это такая вот история, больше такая про, такое пост-СССР. Тбилиси, друзья мои, крайне вам рекомендую. Потому что здесь все заточено под цифровое пространство. Тут они пытаются, стараются, и здесь всегда идут навстречу интернету. Интернет везде, буквально вот в Тбилиси, в Батуми, в больших городах очень и очень стабильный, очень, то есть оптоволокно, недорого доступное жилье, что правда, $400, 300-400. То есть в Тбилиси вы снимете офигенную квартиру за $400. За $500 вы снимете в центре однушку, отличную двушку, ну так себе, да, вот, что даже непозволительно для Минска. Но сравнить по Тбилиси и Минск это вообще небо и земля, друзья мои. И первое место Таллин, Эстония. Ну, мне кажется, потому что здесь, в Таллине, Эстония, они специально сделали максимально, сейчас в Беларуси кабардак творится, да, и они максимально сделали специальную визу для того, чтобы сюда, в Таллин, собирать мозги. Поэтому, смотрите, Вильнюс 18 строчка, Тбилиси 2 строчка, Таллин 1 строчка. Почему? Потому что они сделали максимально все для того, чтобы фрилансеры, либо те, кто уходит на фриланс, приходят там, в Минске было огромное количество компаний, которые там работали там над большими проектами, западные, зарубежные, там было сосредоточение, да, потому что там а-ля налоговые льготы, там все дела. И вот сейчас, когда там этот раздрайв пошел, оттуда начали вот такими плюшками, пряниками прибалтийские страны эти мозги к себе забирать, соответственно, бюджеты к себе вытаскивать. Друзья мои, мы с вами посмотрели 50 городов, которые подходят вам для удаленной работы в 2021 году. Смотрите, читайте, выбирайте. Ссылочку оставлю внизу. Спасибо за внимание. До свидания.